Здравствуйте! Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в гостях генеральный директор компании AstraZeneca в России Искра Рейч. Добрый день. Добрый день. И обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Николай Кочелягин. Искра, вот 2016 год для разных компаний прошел по-разному. Для кого-то это был ступень вверх, для кого-то ступень вниз, кто-то прошел по краешку. А вот для AstraZeneca в России что характерно, как закончился год, что было важного для компании в этом году? Я рада сказать, что для AstraZeneca 2016 год был достаточно успешным. Наша компания в России демонстрирует хороший рост все последних несколько лет. И в 2016 году наш рост был свыше, чем 10%. Мы всегда говорим в AstraZeneca, что мы работаем в России на благо российских пациентов. Тогда я рада поделиться с вами некоторые примеры того, что мы сделали в течение 2016 года. В марте 2016 года наш завод в Калужской области начал выпуск коммерческих препаратов. А потом в сентябре 2016 года мы представили российскому рынку новый и самый уникальный препарат для лечения рака яичников. Важно напомнить, что рак яичников один из самых распространенных болезней с самой высокой смертностью среди онкоболезней и в России, и также в мире. Тогда я рада, что с октября 2016 года российские пациенты могут получить терапию с этим инновационным препаратом, который первый в своей классе. Потому в ноябре прошлого года мы подписали меморандум о сотрудничестве по развитию иммуноонкологии совместно с Российским обществом клинической онкологии и некоторых фармкомпаний. Я уверена, что это самый важный шаг для обеспечения доступности лечения с иммуноонкологическим препаратом для российских пациентов в будущем. Искра, вот вы сказали 10%. Это в каком измерении? В какой валюте или это в количестве упаковок? Нет, это в валюте, это рост в деньгах. В деньгах. В каких? В рублях. В рублях. 10% рост рублей. Ну, на фоне того, что многие компании показали нулевой прирост или падение, это, конечно, я думаю, показатель достаточно важный. Мы всегда это смотрим по сравнению с ростом рынка. И в этом числе это, я рада сказать, рост, что наш рост 2 или 3 раза опережает рост рынка рецептурных препаратов в России. Искра, тогда скажите, какие планы у вашей компании на 2017 год? Чего хотите добиться на рынке в России? Знаете, у нас планы всегда амбициозные. Во-первых, в течение 2017 года мы запланировали подготовку нашего завода в Калуге к производству полного цикла. Потом мы планируем запустить 2 новых препарата на российский рынок. Один для лечения рака легкого и второй для лечения диабета 2 типа. Это опять самые инновационные препараты, которые, я уверена, будут самой важной дополнительной терапией для российских пациентов. Потом я уверена, что в течение 2017 года мы успешно продолжим сотрудничество с Российским обществом клинической онкологии по развитию иммуноонкологии, о котором я уже говорила, а также и сотрудничество с биомедкластером Сколково, в рамках которого мы сейчас рассматриваем 3 потенциально интересные молекулы в области онкологии. Мы всегда рады поддерживать российскую науку. То есть это те, которые разработаны в рамках фонда, и уже сейчас на выходе вы их рассматриваете как кандидатов. У нас же 2016 год знаменит тем, что началось и успешно развивалось процесс GMP-зации инспектората, причем как российских производств, расположенных на территории Российской Федерации, так и международных, зарубежных для нас. Какие планы у AstraZeneca в этом отношении?
Это, правда, был самый важный вопрос в 2016 году. И в 2017 году хотелось бы получить возможность к параллельной подаче на регистрацию препарата и заявки GMP Audit. Это самый важный вопрос, и это долго обсуждалось в 2016 году. И я надеюсь, что в 2017 году будет возможно закрыть этот вопрос, что не би задерживать регистрационные процессы и чтобы в конце обеспечить доступность новых препаратов для российских пациентов чем быстрее. А у вас уже инспекции запланированы? Ну, у нас происходило несколько инспекций, и также несколько из них запланировано на 2017 год. И российские тоже? Или И российские, именно первых международных. Вот «Искра» одним из самых важных тем последнего времени для нас, для сектора, да, является вот этот пилотный проект по маркировке лекарств. Я хотел спросить, планирует ли ваш завод принимать в нем участие? Это тоже один из самых важных проектов, которые реализацию мы ожидаем в 2017 году. Да, я рада сказать, что AstraZeneca является официальным участником по проекту маркировки, который проводит Росздравнадзор в 2017 году. С нашей стороны зрения, это самый важный проект для борьбы с контрафактом. А также есть самый важный вопрос в реализации проекта, вопрос стоимости препаратов. С нашей стороны зрения, если при обязательной маркировке требования к ее нанесению будут гармонизированы с европейским, это не будет отражаться на себестоимость нашей продукции и нашего производства. То есть вы прогнозируете, что цена не вырастет из-за... Нашего производства. Но вы знаете, что цена в России формируется и на рамках дистрибьюторов, и на рамках аптеках. Это нет вопрос для меня, но со стороны нашего производства проект маркировки не будет влиять на нашу цену. То есть Ex-Works цены из-за этого не изменятся. Да. Но это вот проекты, которые уже, GMP-инспектирование уже вообще вовсю идет. Маркировка уже пилотной начинается, но есть один из разделов бизнеса тоже кооперации с государством и с рынком. Это СПИКи, так называемые, специнвестконтракты. Подход к ним разный, многие выражают заинтересованность, но пока еще продемонстрировать, вот это, в отличие от того, что вы демонстрируете с возможностью маркировки, продемонстрировать существующих специнвестконтрактов ни одной из фармацевтических компаний не удалось. Да? Вот, и недавно и российские обсуждали этот вопрос. Там есть разные, так сказать, камни, разные тонкости. Что AstraZeneca думает по специнвестконтрактам? No, u AstraZeneca mi переходили od zainteresiranosti k dejstvom. Da, Тогда AstraZeneca podala sve neophodime dokumente для заключения специальных инвестиционных контрактов в ноябре 2016 года. В рамках СПИКа мы предложили локализацию нескольких инновационных препаратов в нашем заводе в Калуге. И инвестиция больше, чем 1 миллиард рублей. Я надеюсь, что в первой половине 2017 года мы получим подписание специальных инвестиций. В первой половине этого года? Это наша цель. План, я да, всегда надеюсь, что у нас всегда амбициозные планы. Вот вы туда вносите, компания, миллиард долларов? Рублей. Миллиард рублей. Вы туда вносите миллиард рублей. А что вам дает этот специнвестконтракт с точки зрения, вот я так понимаю, что это через Калужский кластер идет, с точки зрения Калужского кластера, что вы ожидаете, так скажем, и со стороны Минпромторга, третьей подписывающей стороны?
Правда, есть две вещи здесь. С одной стороны, это часть налогов, которые вы можете получить как результат Калуга уже подписания. подтвердила, что они... Калуга уже подтвердила, да. И второй вопрос или второе ожидание – это получение локального статуса препаратов, которые локализированы в полном цикле в Калуге. Для компании это достаточно интересный подход. Единственным поставщиком вы будете или просто Это отечественный? не обсуждается, обсуждается. еще нет. Да. Какие риски для фармацевтического рынка вы видите в 2017 году? Вот вы уже сказали, что ценообразование на рынке может быть разным. Вот что еще? Да, в России всегда есть риски. Да, самый острый или горячий вопрос – это ценообразование лекарственных препаратов. Я надеюсь, что в течение 2017 года государство продемонстрирует, так сказать, открытый подход к этой теме. С одной стороны, важно сказать, что необходим регулярный пересмотр перечной, как ОНЛС или ЖНВЛП. С другой стороны, инструменты для покупки инновационных препаратов существуют по всем мире в разных странах, такие как переговоры о цене, риск-шеринг или кост-шеринг механизмы. И AstraZeneca рада принимать участие в его обсуждении, потому что мы уверены, что с одной стороны это может обеспечить более доступность инновационных и современных препаратов для российских пациентов, а с другой стороны эти инструменты могут помочь государству сэкономить бюджетные средства. Искра, ну вот рисков, да, действительно, ну как в любой, наверное, во многих, точнее, странах, где рынок развивается, растет, движется, так скажем, да, а рисков много разных, и в частности все иностранные производители встречаются и с темами того, что импортозамещение, и тема параллельного импорта, и тема использования данных оригинальных препаратов для регистрации дженериков, и тема регулирования максимально допустимой цены, если входит в тот или иной список, ну и еще несколько разных тем. И вот я знаю, что вы вошли в совет директоров Ассоциации международных фармпроизводителей, APM. Хотелось бы вот с этой точки зрения спросить вас, вы внутри этой известной организации, ассоциации, которая объединяет вот интересы производителей, к тому же многие из них уже не совсем понятно, международные они или международные и российские, или российские и международные. Но вот это, так скажем, это большой спектр разных производителей. Вы там это обсуждаете? Какие вот темы APM, с точки зрения APM, являются для вас наиболее важными и приоритеты в 2017 году? Правда сказать, все, что вы сказали, это все темы совещания и совета директоров, и APM ассоциации. Как всегда, APM формирует позицию индустрии по многим важным вопросам, и я думаю, что мы сказали каждый из них сегодня, с целью обеспечения доступности современных препаратов в России. AstraZeneca является, правда, уже несколько лет или долго партнером APM, и мы со своей стороны поддерживаем стратегию и приоритеты APM. И я уверена, что совет директоров будет продолжать свою работу, чтобы позиция индустрии была услышана. Если я говорю о приоритетном риске, нет только со стороны APM, но со стороны AstraZeneca. Есть один, который бы хотели закрыть в 2017 году, о котором я ничего не сказала сегодня. Это реализация принудительного лицензирования. Потому что очень важно сказать, что AstraZeneca, как инновативная компания, категорически против любой инициативы, которая негативно влияет на интеллектуальное право.
просто потому, что это создает больший риск не только для бизнеса и для инвестиционного климата, но прежде того для здоровья российских пациентов. И со стороны инновационных компаний, как AstraZeneca, это самый важный вопрос. И как бы приоритетом будет зафиксировать позицию как бы в этом вопросе, чтобы она Это наша, дальше да, это наша позиция как компании, не и она так категорическая. Да, да, но будем надеяться, что действительно острота желания использовать эту дубинку, так скажем, она спадет или спадает, и поэтому вот этот, безусловно, спорный инструмент не будет использован ни в 17-м, ни в 18-м, ни в последующих годах. Спасибо большое. А я хотел бы напомнить, что это была программа «У редакционного камина», «Фармвестник ТВ», газета «Фармацевтический вестник». А в гостях у нас была генеральный директор компании AstraZeneca в России Искра Рейч. Спасибо большое. И также в студии был обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Николай Кочелягин. Увидимся. Всего хорошего.